Ви знаєте, ми сьогодні торкаємося, як мені видається, набагато значущої проблеми. Бо євро приходить і закінчується, а питання опалювального сезону, як то кажуть, наздоганяє нас щороку, і щороку ми стикаємося з одними і тими ж самими проблемами, і вони торкаються кожного з нас безпосередньо. То йдеться про те, щоб ми жили в комфорті, щоб було тепло у наших помешканнях. А, на жаль, останнім часом, як ми спостерігаємося, спостерігаємо, з цим не складається. І хоч уряд надав наказ розпочати достроково опалювальний сезон цього року, але тепла у наших квартирах, якщо вона то є, то лежевріє і навряд чи це можна назвати нормальними умовами. Отже, ми сьогодні не хочемо, як то кажуть, питання аж надто загострювати. Як я це розумію, варто. Дуже предметно, серйозно проговорити ті проблеми, які безпосередньо торкаються галузі, і чого вона не може в силу певних причин виконувати свої функції і надавати відповідної якості послуги. Итак, мы поставили вопрос, который вынесли у темы нашей пресс-конференции, ⁇ Чи готова Украина до опаливального сезона ⁇ Начнем с того, что отопительный период на Украине начался. Это есть факт на сегодняшний день. Почему он начался? Как правило, он начался на 10 дней раньше, нежели это обычно практикуется. Как известно, это с 15 октября по 15 апреля. лицо отопительный период. Сегодняшнего дня он начался. Значительно раньше, ввиду того, что на Украине действительно настало похолодание, было э, отмечено существенное понижение э, температуры. И почему было принято постановление Кабинета Министра сравнение того, чтобы начать отопительный период. Как он будет проходить? Что предшествовало прохождению отопительного периода, это мы сейчас вам все расскажем. Для начала э, то, с чем предприятие ТКЕ вступает в отопительный период. На сегодняшний день предприятия ДКЕ вступает порядка с 5 миллиардными долгами перед газом Украины. И почему бы порядка? Потому что эта цифра в разных официальных источниках имеет право варьироваться. От цифры порядка 5, 5, 4, 5, 3, то, что касается источника официального газа Украины, до 4,6, которые озвучит официальный мин ЖКХ. Из них порядка 1,8 э, миллиарда гривен это долг, который скопился за отопительный период 2009-2010 год. Порядка миллиарда 100 тысяч гривен это долг, задолженность, э, которая сформирована. Это пение штрафы, которые были сформированы на задолженность за э, текущее потребление газа. Это те долговые обязательства, на которые сегодняшний день скопило э, газ Украины, вернее, предприятие ТКЕ перед газом Украины. Сна, с которой э, вступило предприятие ТКЕ в отопительный период, как вы известно, она была поднята с 1 августа текущего года. И для населения, э, ту часть, которая используется для отопления населения, она составляет 1300 гривен, образно выражается. Э, тарифы, с которыми вступили предприятия ТКЕ на сегодняшний день в отопительный период, они остались на старом уровне. Мало того, у нас есть предпосылки говорить о том, что, скорее всего, тарифы на тепло и горячее водоснабжение, они не будут меняться до конца текущего да. года. Реальных источников погашения э, задолженности, которые сейчас будут формироваться по потребляемых ресурсам при старых предприятий ТКЕ фактически нет. Как видит это э, Министерство ЖКХ, прохождение данного отопительного периода? То есть они реально понимают о том, что сейчас предприятиям э, будет отсутствовать э, определенное финансирование на э, заплату из энергоносителей. Они планируют где-то, это опять-таки данные неподтвержденные, на следующий год внести в бюджет разницу тарифов э, где-то порядка 6,4 миллиарда. Когда это будет осуществлено, мы тоже пока не знаем. Но знаем однозначно, что газа Украины на сегодняшний момент однозначно надо будет рассчитываться с Российской Федерацией за потребленные энергоресурсы. И предприятия газа Украины будут при, вот, при предприятии ТКЕ 100% расчета за потребленные энергоресурсы, скорее всего. Пуск досрочный в отопительный период, помимо температурной причины, сыграл еще политической составляющей, которая у нас есть в стране. Скорее всего, это предыдущие выборы, которые будут на 31 октября. Исходя из выше изложенных материалов, мы не понимаем, как будет проходить этот период в ноябре месяце, после окончания выборов.